В Махачкале из-за сильных порывов ветра пострадала женщина. По дороге на работу на нее упал кусок фанеры, который унесло ветром. Кроме этого, ветер повалил кирпичи на иномарку, снес рекламный щит в Каспийске и дорожный знак в Агачиуле. Порывы ветра достигают 29 метров в секунду. Из-за этого произошли отключения света в Махачкале, Каспийске, Гунипском, Ахтынском, Рутульском, Чародинском и Курахском районах. Всего без электричества остались 90 тысяч человек. В МЧС предупреждают, ветер может усилиться до 33 метров в секунду. В ведомстве призвали жителей быть осторожными, избегать шатких конструкций и не укрываться под деревьями.